Карманные доллары. Можешь купить, что захочешь. Спасибо, братик, я куплю энергосы. Надо руки помыть. О! Не понял, а где энергосы? Не знаю, Эрик. А что такое энергосы? Ау, щит! Я так и знал. Это ты пил энергосы. Это не я пил энергосы. Ты точно жульничаешь. Я не жульничала. А вот это настоящее жульничество. Девчонки, это вы украли энергосы? Во-первых, это не мы. Ну ладно, девчонки, Я сама разберусь. Пастор, давай найдем энергосы для Эрика. Суми, откуда я могу знать, где эти энергосы? Прости меня, Эрик, за то, что я взял твои энергосы. Ладно, хорошо. Я в следующий раз куплю энергосы.